сейчас еще разок Я з Маріуполя, тут народилася, тут живу. Україна – моя страна, моя держава. И россиянам москалям, но выданичество. Летившиеся братья наши. Россияне, не русские, покиньте, пожалуйста, территорию чужой страны, оставьте в покое мирных жителей, оставьте в покое наших военных. Это не ваша страна, это не ваша земля, это не ваш народ. Наведите сначала в своем гадюшнике порядок, а потом будете указывать, кому какую конституцию, кому какие там президенты. Вы со своим разберитесь, которого уже неделю найти не можете. Мы за мир. Мы хотим, чтобы наш город, наша страна жили в состоянии мира. У нас дети. Мы хотим, чтобы они учились, чтобы они ходили в школу, получали образование, получали профессию, знали о своем будущем. Поэтому с этой целью мы здесь. Мы уверены в том, что так и будет. Защищать город до ну, последней капли крови. Мы не боимся, что мы не сдаемся, что мы не станем никогда на колени. Слава Украине! Слава! слава Украине! Я считаю важным очень, чтобы мир обратил внимание на ситуацию вокруг Украины, чтобы была помощь не только на словах, а помощь реально для того, чтобы мы могли обрадиться. Мы хотим выстроить живую жизнь, показать, что в городе достаточно патриотов активистов, которые готовы бороться за свой город. А все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Полмільйонний. Маріуполь бив є.